Смотри, холодильники! Ух ты! Хозяин, внутри так прохладненько. Только вот не стоит постоянно держать их открытыми. Я объединил железо, хром и никель в один сплав, нержавеющую сталь, и сделал прямоугольную коробку. А затем добавил охлаждающее магическое устройство. Теперь свежие продукты всегда будут под рукой. Какой цвет выберешь? Больше вот этот цвет нравится. Тогда оставшиеся 2 я отправлю папику. Я хотел улучшить наше снаряжение. Я хотел бы сделать новые из мифрита и адамантита. Я смогу еще лучше вас защищать. Может, мне тоже улучшится? Да ты же только что эволюционировала.